Кому приходилось поднимать очень тяжелую крышку люка, закрепленного в одной точке, наверняка знаете о том, что самое сложное – это приподнять ее в самом начале. Потом легче идет, а когда она пройдет половину дуги, то уже почти невозможно удержать ее от падения в другую сторону. Думаю, что как-то так устроен ящик Пандоры, в плане крышки. Это сначала кажется, что даже слегка приподнять невозможно, а потом оказывается, что все это был только разогрев, поскольку закрыть его точно невозможно. Причем сама Пандора предупреждает, мол, Вася, в данном случае Вова, не надо, беды не оберешься. Но Вован упирается, скрипит зубами и другими частями тела, обливается потом, а крышку все-таки поднимает. В данном случае рассмотрим, как оно работает на Вове Лысом. 20 лет подряд, каждый божий день, он и вся его челядь занимались главным делом своей жизни. Нет, воровать-то в особо крупных размерах – это дело второе, но первое, что было известно со времен совка, нужно вывести человека нового типа. Как многие помнят, при большевиках выводилась порода Homo sovieticus, или в переводе на простой язык «раб обыкновенный». Изысков особых не было, и в конце концов публика сама считала себя пролетариатом, то есть пролетающей мимо всего. Если даже ей доводилось убиваться в категорию служащих, то в анкете все равно надо было написать «из рабочих» или «из крестьян». Интеллигенцией она себя считать не решалась, поскольку при любом колебании курса партии интеллигенция уходила в первую очередь в класс «чуждый элемент». Путин решил вывести более продуманную породу населения – Homo zombicus. Дело это другого порядка сложности. Ведь как при большевиках было? Есть богачи, злые угнетатели, и бедняки, добрые и угнетенные. Для восстановления социальной справедливости надо использовать высшую меру социальной защиты. Проще говоря, все, кто попадал под определение богачей, а значит эксплуататоров трудового народа, нужно было физически истреблять. Как завещал добрый дедушка Ленин, в принципе, вешать, непременно вешать. Вот так он любил говорить. В таком случае наступало равенство и справедливость, взять все и поделить, по Шарикову. Нет, бедняки не переставали быть бедняками, просто теперь они не видели богатых. И было как-то проще, все вокруг бедные. Более того, они могли получать чуть ли не физическую сатисфакцию от того, что в расход пущено огромное количество богачей, вот этих всех угнетателей. В этой извращенной системе все работало довольно неплохо, поскольку большевики сделали ставку на самые низменные порывы населения, основным из которых была лютая зависть. Она присутствовала в рабских генах, ее надо было просто полить, удобрить и направить ее рост в нужном направлении. И вот Путин провозгласил откат к совку. Согласно его утверждению, там было все зашибись. Особенно вкусным был пломбир и колбаса по 2,20. Но для того, чтобы население не вспоминало и все остальное, а именно, что основой совка было уничтожение богачей, которым уже принадлежит он сам, его семья и все его окружение, население надо было не просто деградировать, а сделать это правильно и аккуратно, чтобы оно восприняло богатеев как бедняков, несущих со всеми свою тяжелую ношу, плюс деньги всего населения, отчего их ноша стала еще более тяжелой. Но такие вещи надо делать очень аккуратно, потому что, обливая помоями весь мир и разукрашивая совок яркими цветами, неизбежно запустится то, чего они всячески избегают, а именно причисление их к чуждому и крайне зажравшемуся классу. И вот здесь крышка люка может упасть так, что в Москве даже не поймут, как это произошло. Возделывая в населении совковые настроения, Путин должен понимать, что оно в какой-то момент поймет, что совковые ценности куда более точно воплощены в Китае, и что именно там им будет счастье. А если Китай банально граничит с их регионом, то выбор становится очевидным. Возвращенный Путиным совок может не привести к революции или всеобщему восстанию, но вполне может стать основой для сравнения ситуации в России и в Китае. И не в пользу России, конечно же. И вот такой сепаратизм Путину будет уже не по зубам. Это будет не Чечня, которой некуда было уходить, и все может случиться очень быстро и необратимо. Кстати, сейчас уже прошел процесс, который может закончиться именно так. В общем, сейчас плоды только начинают созревать, а до этого были только цветочки.